Обложили, всем привет, обложили банную печь Горыныч. Вот в таком исполнении. Это вот комната отдыха. Здесь вот такая вот. И здесь вот такой вот камин. А то бишь банная печка, стилизованная под камин. Банная печь называется Горыныч. Дальше идем значит, попадаем в мойку. Вот он бак. Вот он бак, стена. И попадаем дальше в парилку, собственно говоря, где сама и камень-то есть. Вот. Здесь темновато, несмотря на то, что день на улице. Вот. Здесь, значит, сделали дверку. Здесь ревизия. Вот болты, ревизия. В общем, здесь раз в год будут чистить печку, или когда забьется. Сама каменка. И типа паровой пушки. Ну и сделали конвекционные каналы, чтобы снималось тепло с самой печи. Вот. То есть тем самым положили кирпич, снизили инфракрасное излучение, будет более мягкое тепло от печки. Я на это надеюсь. Ну ладненько, что, все.